Добрый день, мы находимся в клинике зрения 2100, город Москва. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, Астраханцева Мария Геннадьевна. Сколько вам лет? 40. Из какого города к нам приехали? Московская область, город Дзержинский. Подскажите, пожалуйста, когда была ваша операция и каким методом? 17 июня методом флемоластик. Угу. Подскажите, какое зрение у вас было до операции? Левый глаз минус 6,5, правый минус 2. Какое зрение у вас на данный момент? Сейчас 80% я вижу, получается. Врач с рекомендацией вам дал? Да. Отлично. Довольны результатом? Да, довольна. Угу. Благодарим вас за добрые слова. Будем ждать на последующих осмотрах. Спасибо.